В Совете Федерации громкие новости. Из политики, похоже, уходят Людмилу Нарусову. Она заседала там больше 20 лет, но в сентябре этого года ее полномочия заканчиваются, а губернатор Тывы Хавалык просто не хочет продлевать с ней контракт и планирует отправить в Москву кого-то из своих. А в Кремле, как говорят источники, искать Нарусовой другую должность не собираются. Для нашей политики это не просто такая дежурная замена чиновника. Нарусова всегда была такой особенной фигурой. По сути, у нее был неофициальный статус неприкосновенный из-за ее мужа Анатолия Собчака. В начале 90-х Собчак был мэром Петербурга. Именно он тогда взял к себе в команду и, по сути, привел в политику Владимира Путина. Благодаря этой памяти Нарусовой прощали то, за что других давно бы уволили. Пока весь Совет Федерации голосовал единогласно, она открыто критиковала власть, не поддержала обнуление президентских сроков в 2020 году, высказывалась против электронных повесток и жестких законов для уклонистов. Сама Нарусова говорит, что о своей отставке пока ничего не знает, но эксперты уверены, ее уход означает, что эпоха старых питерских связей заканчивается, и Кремль окончательно защищает политическое поле от любого личного мнения. К чему это может привести, обсудим с политологом Иваном Преображенским. Иван, добрый день. Добрый день. Казалось, что пока Путин у власти, вдова его патрона Анатолия Собчака, Людмила Нарусова, под защитой. Что поменялось? Тут стоит сразу оговориться, что она не просто вдова его формального патрона, она, скорее всего, тот человек, который привел его во власть. Отнюдь не сам Собчак, а его супруга особенно уговаривала его взять Владимира Путина и говорила, что именно такой человек ему понадобится. Скажем так, увидела в Путине будущего потенциального лидера. И действительно, благодарность ей со стороны Путина сохранялась абсолютно стабильно все эти годы. Когда в прошлый раз ее пытались турнуть с места сенатора, это длилось несколько месяцев борьба, и в конце концов, как говорят, Людмила Нарусова достучалась лично до Владимира Путина, упала в ножки, и Путин сказал, чтобы женщину не трогали. То же самое было, когда у ее дочери Ксении Собчак начались серьезные правовые проблемы, когда несколько сотрудников ее редакции были арестованы, когда сама Ксения Собчак, по сути, сбежала из России. Вернулась она после того, как Нарусова сходила, скорее всего, лично к Владимиру Путину, договорилась с ним, договорилась с Сергеем Чемизовым, бывшим начальником Путина по резидентуре в Германии и главой концерна Ростех, формально государственного, который, собственно, инициировал, скорее всего, возбуждение этих уголовных дел. И Ксюшу Собчак пустили назад в Российскую Федерацию. Она снова там продолжает работать. Когда вокруг Нарусовой несколько раз разворачивались очень громкие скандалы, она ведь являлась, по крайней мере, достаточно крупным рейдером. В рамках российской экономики ей удавалось с помощью других каких-то партнеров крупных или самостоятельно захватывать компании и через третьи руки ими управлять. Скандалы были, и каждый раз Нарусова выходила сухой из воды. При этом, да, безусловно, она позволяла себе какие-то вещи, которые не могли себе позволить очень многие российские публичные лица. Она, кстати, была в начале этой полномасштабной агрессии России против Украины тем человеком, который открыто, громко и очень скандально обсуждал тот факт, что на территории Украины оказались солдаты-срочники, что их отправляют туда, вопреки всем обещаниям российских военных. И она добилась, чтобы их количество, как минимум, было минимизировано. Вряд ли от их использования полностью отказались, но и определенный результат ее деятельности в этом смысле был. То есть ей действительно позволялось то, чего не позволяется практически никому. Сейчас, возможно, Нарусова в силу возраста, в силу других причин, так же как другие старые друзья Владимира Путина, выходит в тираж. Как Патрушев, пониженный в должности, как Сергей Иванов, отправленный полностью на пенсию,
Так возможно, и Нарусова. Хотя не исключен вариант, что и сейчас она доберется до Владимира Путина на фоне всех этих слухов, упадет ему в ноженьки, напомнит о том, какую роль она сыграла в его жизни, и он опять даст команду не трогать женщину. Пока же понятно, что в самой Туве происходит ротация, что называется, во власти. Оттуда выкинули тех, кого туда отправлял Сергей Шойгу, хоть он сам и тувинец, его, соответственно, семейный, условно, клан в широком смысле этого слова не в состоянии оказался даже его бывшего заместителя провести как раз-таки, спрятать его в Совете Федерации или в Госдуме. И теперь те, кто при Шойгу, то есть Нарусова, попал в Совет Федерации, тоже рискуют потерять свой мандат. Это логично. Власти, освободившись, так сказать, эмансипировавшись от Шойгу, пытаются каких-то своих людей везде рассадить. А при этом в новостях пишут, что, ну вот и ты это упомянул, что глава республики Хавалык просто хочет своего человека там видеть на этом месте. И вот, собственно говоря, вопрос, неужели какой-то региональный чиновник может сам решить судьбу политика такого масштаба, да, федерального, или Тувой просто прикрываются, чтобы убрать Нарусову поудобнее? Я думаю, что специального плана избавления от Нарусовой у федерального руководства, условно, или Владимира Путина, скорее всего, нет. Просто некому позвонить и заступиться за нее. Она растеряла своих покровителей и еще не добежала до Путина, либо Путин, как у него часто в таких случаях бывает, делает вид, что у него нет времени с ней встретиться и поговорить, избегая неприятного разговора. Соответственно, глава Тувы может поставить своего человека на ее место, и никто ему не позвонит. Я уверен, что если бы ему позвонил, например, глава путинской администрации Войно, или его первый заместитель Сергей Кириенко, или даже спикерка Совета Федерации Валентина Матвиенко, давняя знакомая Людмилы Нарусовой, тоже бывшая губернатор Санкт-Петербурга, то 100% проблема бы решилась очень быстро, и Нарусова бы точно восстановилась в списках. Так что сейчас вопрос в том, найдет ли она кого-то, кто за нее заступится. И это не долгосрочный хитрый план по избавлению от Нарусовой, а скорее она вышла в тираж. Ее связей больше недостаточно для того, чтобы удерживаться во власти. То есть мы можем какой-то итоговый результат увидеть только в сентябре, потому что Путин известен вроде бы тем, что не предает своих учителей и обычно пристраивает на какие-то приятные места тех, кто помогал ему становиться большим политиком в конце 80-х, в 90-х. Или все-таки сентябрь заканчивается, и про Нарусову мы больше ничего не услышим? Если Путин не забывает их заслуг, и если они не встают у него на пути по каким-то другим вопросам, то да, в любом случае я уверен, что Людмила Нарусова может рассчитывать на хорошую пенсию. Я имею в виду, естественно, не то, что ей будет выплачивать государство, а то, что ей удалось как рейдеру в свое время захватить, и, возможно, ей дадут какую-нибудь компенсацию в виде непыльной должности, если вдруг она совсем уже вылетит из обоймы. Но с учетом того, как в прошлый раз Нарусову убирали, и в итоге она смогла достучаться, я бы не исключал даже такого момента, что Людмила Нарусова сама слила этот как бы компромат на саму себя, сама рассказала о том, что под нее копают, для того, чтобы в ореоле несчастной жертвы прийти к Владимиру Путину и сказать, что вопреки воле царя, близких и верных ему людей устраняют из власти. Соответственно, я думаю, надо ждать сентября. Я практически уверен, что Нарусова может как феникс возникнуть из своего собственного пепла, как сенаторкой от Тывы, так на самом деле и сенаторкой от какого-нибудь другого региона, с которым ей удастся договориться, сторговаться. В конце концов, некоторые должности в России, если нету приказа сверху и противодействия, до сих пор вполне себе продаются и покупаются.
Ты уже упомянул, что у Нарусовой есть такой иммунитет путинский. А что насчет ее дочери, Ксении Собчак? Она тоже обладает такого же размера иммунитетом? Или скоро ее судьба может как-то измениться, если вдруг ничего не произойдет нового с Людмилой Нарусовой? Я думаю, что ее иммунитет в значительной мере привязан к иммунитету матери все-таки. Масштаб другой. Она, конечно, ребенок, которого Владимир Путин, что называется, на коленочке качал, или там пьяную из питерских клубов в подростковом возрасте, может быть, забирал. Но самое главное состоит в том, что когда у Ксении Собчак начались реальные проблемы с российскими силовиками и репрессивными органами с подачи Сергея Чемезова, именно мать смогла ее спасти. Не она сама вела переговоры. Это значит, что ее уровень в этой неформальной мафиозной системе гораздо ниже, чем у Людмилы Нарусовой. Скорее всего, без матери она очень быстро или вынуждена будет превратиться в стопроцентную пропагандистку без всякого флера псевдооппозиционности, и не будет позволяться уже ничего того, что позволяется ей сейчас. Или второй вариант, вынуждена будет эмигрировать, потому что некому будет прикрывать ее от недоброжелателей, которых у нее, в общем-то, хватает, у кого в российской гнилой элите их нет. Спасибо большое за этот разговор. С нами на связи был политолог Иван Преображенский.